Нужно просить массированного давления на Путина, массированного экономического, политического э, во всех возможных формах. Но я думаю, что Путин вряд ли готов развязывать третью мировую войну, и э, я думаю, что другие страны тоже вряд ли готовы к этому. Но то, что происходит, определенное давление с использованием воинского контингента. Я думаю, что это давление нужно уравновешивать соответствующим давлением э, других стран. Скажите, а бы то Украина просить захисту международных сил с повітря стратегических объектов? сегодня будет встреча с секретарем. Я думаю, что да, потому что действия э, России в данном случае абсолютно неадекватны. И мы ожидали, что возможны провокации на ядерных объектах Украины, опять-таки с целью обосновать введение войск. Именно поэтому мы будем обсуждать все аспекты, в том числе безопасности ядерных объектов. Вы знаете, что 14 энергоблоков атомных станций есть в Украине, есть Чернобыльская станция в сложном положении. И именно поэтому нам нужна поддержка и в этих вопросах тоже. А если воздуха, то это какие войска? Кто -то это может это Ну Вы знаете, для этого есть Рада национальной безопасности, и я думаю, что на том уровне будут обсуждаться и комментировать эти вопросы.